И он был назначен заместителем директора завода Антонова. И когда Шелест был директором, он с ним недолго проработал. Потом Петр Ефимович ушел в обком партии. И мы переехали в его квартиру, тут на Гончарат, в которой я сейчас живу. Он получил квартиру тогда на Софиевской площади, напротив Софии. Напротив Богдана вот этот дом такой, 60-х годов, наверное, 50-х там есть, который примыкает чуть-чуть дальше через старый дом, примыкает к Хаяту, вот в этом переулочке в таком. Он переехал туда, я помню, я с отцом к нему заходил еще несколько раз. Но отец потом заболел тяжело, у него инсульты были, и он э, в общем уже не работал. Заводы были самодостаточные, да, они же были автономные, были свои базы отдыха, были пионерские лагеря, у нас была дача в конче за но все было государственно, все было заводское. То есть тогда же тенденция была не накапливать, да, и, в принципе, это было, ну, не то, что не модно, даже нереально, можно сказать, да. Жили за счет завода. Да, все, ремонт в квартире, заводской там, и то, и то, и то, служебный автомобиль, да. А потом, когда ты из этого выпадал, то ты оказывался просто там. Никто. Ну, не, не никто, ну, пенсия-то высокая все равно была, да. И... Ну, лишали тебя дачи, ты уже в пионерский лагерь не мог попасть, да, и прочее, и прочее. Но отец там продолжал работать уже будучи больным, он был начальником отдела строительства там капитального, еще там кем-то, вот, и, и, в принципе, завод э, поддерживал его до, какого, до смерти, да, умер он в первом году.